Ви вважаєте, що нам не нужно відстановлювати нормальне отношення між українцями і ви... гражданами Російської Федерації? Повертаємося знову до вихідних позицій. Я вас ще раз запитую: чи ми маємо факт агресії з боку Росії стосовно України? Ну, ответ на цей вопрос дали І НАТО, і представители ОБСЕ і мирового сообщества. Ваша думка мене цікавить. Для чого ви постійно посилаєтесь на когось? Ваша думка. От моя думка не вона имею... є сформована, як громадянина України. Ваша думка, яка? Я вважаю, це трагічна ошибка. Я ще раз запитую: чи ми маємо факт агресії Російської Федерації відносно України? А якщо ви. Роман, ну, чесно вот ваш, ваші питання: підталкивають Україну к війні. Вы, отдаете себе отчет, что вы несете ответственность за и на ваших руках кровь погибших мирных жителей? На моих руках. То, что вы берете, подталкиваете. То, что вы, то, что вы берете, на Моих подталкиваете... руках вы бачите кровь. Ага. Вы не несете ответственность, как депутат от партии Регионов? Конечно, несу. Який руками культивовал... Это неправда. Руками культивував. Один, там, из, у себя на один из немногих депутатов, кто имел и имеет свою позицию и тогда и сейчас. Из тех, кто не спрятался, не сбежал и не воровал. Если у вас есть какие-то ну, подтверждения, я воровал или крали, не Для, крали, этого, я не для могу. этого есть правоохранительные органы, Абсолютно точно. которые сегодня работают и у которых есть конкретные претензии. Если э, есть э, правонарушение, конкретно дайте факт. Не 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 так, что вот вылили Слушайте, на всех грязь, и вы должны оправдываться. Вот почему вы не, не понимаете, вы, вы на поливали, вас есть ответственность якщо, или якщо нет вы, за то, что я происходит? вас Я вам ответил на этот вы вопрос. Rozumите, я что прямо партия, сказал, партия регионов, нет, я прямо сказал. Партия регионе а, руками культивувала власть Вы уже пятый людей, раз это повторяете. Ну, так это ваша А вопрос: ваш а ваша лидер, есть ответственность? Ваш лидер был, как четвертая ваш, власть, как средство массовой информации? Вы несете ответственность за, те, за тот бардак, который в стране сегодня происходит. А вы не несете ответственность? а ответственность За что? Ну, вы журналист, вы видите коррупцию, закрываете на нее глаза, вы считаете, что все хорошо. А я вижу, что мы входим в отопительный период, и страна замерзнет. А я можно вижу, вас школ, еще раз что школы запитать? не будут... Вы на своих я... руках крови не помечаете партия регионов? Вы знаете, если вы я хотите... Я вас я... запитую очень простые вещи. Я запитую вас, чи є факт агрессии Российской Федерации... Вы понимаете, что по відношению... вы людей будущее воруете? Я вы понимаете, запытую. что вы вор? Я вас Вы запытую. понимаете, что вы вор? Да говорите что угодно. Вы можете... Почему? почему вор, у вас конечно. совести нет вообще? У меня есть сумление